Здравствуйте, дорогие друзья! Рада приветствовать вас на своем канале. Предлагаю вам сегодня связать вместе со мной вот такой вот летний комплект для этой куклы, которую мы вязали с вами ранее. Ссылку на мастер-класс я оставляю внизу под видео, а также в углу экрана. Все материалы, которые я использовала в данном мастер-классе, я тоже укажу под видео. Собственно говоря, о комплекте. Данный комплект состоит из шорт, укороченной футболки, которая крепится сзади на кнопочки. Если не хотите кнопочки, то можно пуговички, козырек от солнца, шопер и босоножечки. В принципе, все, что хотела сказать. Единственное, что внизу под видео будет размещен тайм-код, по которому вы сможете сориентироваться для удобства вашего. Ну, а если вы смотрите данное видео на канале Дзен, Яндекс.Дзен, то, скорее всего, это видео будет разбито на этапы, и каждый этап будет выложен отдельно. Приятного вам вязания, ровных вам петель, хорошего настроения. Наш летний комплект мы начнем с вязания вот таких вот чудесных босоножечек для нашей девчули, для которых нам понадобится 2 контрастных пряжи. Я выбрала эти цвета, такой бежевый и малиновый. Цвета постараюсь подписать вам на экране. 2 вида крючка, номер 2,5 и двоечка обычная. Так, ну, соответственно, еще ножнички. И приступаем. Нам необходимо будет, самое главное, связать по 4 детальки 2 разных цветов. Начнем мы с этой, да? Так, крючком 2,5 вяжем сам тапочек. Начинаем с цепочки из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Плюс еще 1 петля подъема. Вторую петлю от крючка мы с вами провязываем 7 столбиков без накида. И в последнюю петельку делаем прибавку из 2 столбиков без накида. Далее вяжем по другой стороне цепочки, при этом не забывайте спрятать ниточку. Точно так же 7 столбиков без накида. И прибавка в последний столбик без накида, последнюю петлю из 2 столбиков без накида. Так, сейчас у нас в работе с вами 18 петель. Ряд мы начинаем с прибавки. 2 столбика без накида в 1 петлю. Далее просто 2 столбика без накида. И опять прибавка из столбиков без накида. Потом нам необходимо провязать 4 полустолбика с накидом. Делаем накид и провязываем, протягиваем нить сразу через 3 петли. Первый, второй, третий, четвертый. Теперь 3 прибавки из полустолбиков с накидом. Первая прибавка, вторая, и третья. И опять переходим с вами на столбики без накида. 1 столбик без накида. Теперь делаем убавку. Убавку делаем не через верхние
не через ближние к нам вот стеночки петли, да, а через все петли, через 2 петли протягиваем нить. У нас получается 3 петли на крючке, и через них протягиваем опять нить, делаем убавку. Так, после этого нам необходимо провязать 2 столбика без накида и сделать 2 прибавки тоже из столбиков без накида. Раз и 2. Проверьте, у вас в работе должно быть 24 петли. Так, последний ряд. Начинаем опять с прибавки из столбика без накида. Далее провязываем 5 столбиков без накида. 3, 4, 5. Опять с вами переходим на полустолбики с накидом. 4 полустолбика с накидом необходимо провязать. Раз, 2, 3, 4. 3 прибавки из полустолбиков с накидом. Раз. Вторая прибавка. 2. И третья. Теперь 2 полустолбика с накидом. Так. И переходим на обычные столбики без накида. 7 столбиков без накида. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И заканчиваем ряд 2 прибавками из столбиков без накида. Такая вот деталька у нас получилась с вами. Отрезаем нить. Ее необходимо всю хорошенечко разровнять, чтобы нигде ничего не тянуло. И связать точно такую же контрастного цвета. Вот так вот должно получиться. Эти 2 детальки мы откладываем в свою сторону. Нам необходимо связать еще 2 детали, которые будут направлены в другую сторону. Да? Это не налево, а необходимо 2 детали направо смотрящие. Начинаем также с вами с цепочки из 8 петель плюс петля подъема. Первый ряд мы вяжем аналогично тому ряду, который вязали в предыдущих деталях, то есть 7 столбиков без накида. Последнюю делаем прибавку, поворачиваем цепочку и вяжем тоже 7 столбиков без накида, и в последнюю делаем прибавку. Так, следующий ряд мы начинаем с вами с прибавки из столбиков без накида. Далее 2 столбика без накида. Далее убавка. Так, что там дальше? 1 полустолбик с накидом. Прибавка из 3 прибавки из полустолбиков с накидом. Первая. Вторая прибавка. И третья.
Так, теперь мы с вами переходим на столбики без накида. 4 столбика без накида. 4 прибавка из столбиков без накида. 2 столбика без накида и 2 прибавки. Сейчас у нас в работе 24 петли. Пересчитайте, если не уверены. И последний ряд мы начинаем с вами с прибавки. Далее 6 столбиков без накида. Два полустолбика с накидом. Три прибавки из полустолбиков с накидом. Так, отлично. И 4 полустолбика с накидом. Четыре. Теперь переходим опять на столбик без накида. 6 вяжем. Раз, два, три, четыре, 5, 6. И заканчиваем двумя прибавками из столбиков без накида. И в работе у нас с вами 30 петель. Вяжем аналогично этой. Точно такую же деталь из контрастного цвета. Тоже не забывайте ее всю расправить как следует. После этого мы с вами встречаемся. Продолжаем с нашими детальками работать. Нам необходимо ниточку убрать на тыльную сторону. Там просто протягиваем ее, чтобы она нам не мешала. Но и в то же время не деформировала нашу деталь. Таким вот образом. Так, теперь нам необходимо сложить детали друг к другу тыльной стороной. Вот таким вот образом. Одно и второе. И соединительными столбиками сейчас мы их друг с другом прошьем. Нитки убираем вовнутрь, чтобы они нам не мешали. Вот смотрите, мы будем вязать соединительными столбиками той нитью, которая у нас является более темной. В моем случае это малиновая нить. Соответственно, я вот сейчас складываю, чтобы все было ровно, идеально. И завожу ее вот с этой стороны. И под каждые два стежочка вот таким вот образом завожу и прошиваю. И мне необходимо сделать это до конца. Вот так вот по кругу. Просто соединительные столбики.
Сейчас мы спрячем саму детальку. Здесь вот уберем. Смотрите, вот такая у нас деталь получилась. Все расправляем, чтобы все хорошо было. И то же самое делаем вот с этой. Точно так же прошиваем ее. Так, девочки, надеюсь, у вас все получилось. Теперь мы будем вязать задник туфельки. Опять-таки начнем с контрастной нити. Отсчитайте, вот, ну, примерно прикиньте, где у вас центр. И отсчитайте 6 петель в одну сторону и в другую. И вот по этим 12 петлям мы с вами будем вязать. Будем вязать вот, цепляя вот эти вот петли, которые мы с вами вязали соединительными столбиками. Я примерно так считаю сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Вот отсюда я начну. Крючок меньшего размера берем. Первая нитка пускай будет подлиннее, мы ее потом спрячем. Старайтесь цеплять за переднюю стенку петли, чтобы у вас уже наверняка вертикально так стоял задничек, да? Вяжем столбиками без накидов. 12 столбиков без накидов провязываем. Так, вот таким вот образом мы с вами вяжем, поднимаясь вверх поворотными рядами. Нам необходимо провязать 8 рядов. Далее, как вам удобно, делайте. Если вы делаете петлю подъема, делайте. Я не делаю, вяжу прям так, но единственное, надо будет считать. После того, как провяжем 8 рядов, мы с вами встретимся. Так, я провязала 2 задничка, нитку отрезала. Вот так получается, да? Теперь нам необходимо просто аккуратненько эту нитку спрятать, первую, вторую. Прячем ее прямо вот сюда в тело. Первую. А вторую мы спрячем в подошву. Так вот, чтобы она просто была не видна. Ну, а вторую в подошву. На данном этапе у нас они выглядят вот так, наши сандалики. Теперь берем контрастную нить. И нам необходимо связать с вами цепочку из 30 воздушных петель. Так, я надеюсь, вы с этим справились. И теперь мы вяжем эту цепочку по заднику нашей босоножечки. Тоже соединительными столбиками вот по верху, как мы с вами и вязали. И 12. Вот так у нас получается. И с другой стороны мы точно такую же цепочку вяжем из 30 воздушных петель. Осталось нам отрезать нить. И вот эти кончики иголочкой спрятать вовнутрь цепочки. И по второй сандалике провязать аналогичную цепочку. У нас осталась с вами только передняя часть туфельки. Берем контрастную нить, отсчитываем от задника 2 петельки, где он у нас заканчивался, раз, два, и точно так же за переднюю стенку петли цепляем. Нам необходимо с вами провязать 4 столбика без накида. Раз, два,
3. Последний 4. Вот таким образом, да? И теперь нам необходимо будет с вами поворотными рядами вязать. Так, раз, два, три. Примерно 14 рядов. Я думаю, надо будет примерять к ножке данный сандаль к ножке и смотреть, насколько туго. Давайте начнем с 14 рядов, потом посмотрим. Вот я примеряю тут туфельку к нашей золушке. Вполне себе 14 рядов идеально подходит. Так, нам необходимо отрезать нить немножко подлиннее для того, чтобы пришить. И точно так же мы отсчитаем 2 столбика, 2 петли от начала и будем пришивать к этим вот следующим 4 петлям. Вот так вот. И аналогично поступим со второй туфелькой. Ну что, девочки, у нас получились с вами шикарные сандалики для куколки. Осталось их только примерить. Так хорошо плотненько сидят. Так, здесь бантик мы завяжем. Ну, вы можете, естественно, подбирать любые совершенно цвета. Можете однотонными связать, на ваше усмотрение все. Как говорится, каждый из нас художник, и каждый видит по-своему. Я вязала, как вы видели, из остатков пряжи. Оп. Я уверена, что у вас все получится, потому что это очень было легко. Вот такие ножки. Вот аналогичные тоже стоят. Розовый с коричневым. Ну и продолжаем дальше одевать нашу куколку. Ой, улетел. Другими формами одежды, не только обувь.